В эфире Академия сна доктор Бузунова. Меня зовут Светлана Соловых. Здравствуйте. Зачастую храпящие воспринимают свой храп как легкий косметический недостаток и не считают его проблемой. Основные неприятности в связи с храпом испытывают окружающие. Это они страдают из-за недосыпания в условиях постоянного ночного шума. Тем не менее, храп вредит не только домочадцам храпуна. В 30% случаев храп сопровождается частыми остановками дыхания во сне. Это состояние называется синдромом обструктивного апноэ. Оно существенно вредит здоровью человека и может сократить продолжительность его жизни. Давайте разберемся, почему же возникает храп и апноэ сна, и чем опасны, и как можно справиться с этими проблемами. У нас в студии президент Российского общества сомнологов, заведующий Центром медицины сна клинического санатория «Барвиха», заслуженный врач Российской Федерации, профессор, доктор медицинских наук Роман Вячеславович Бузунов. Здравствуйте, Роман Вячеславович. Здравствуйте. Давайте разберемся, что же такое храп и почему он возникает, и чем апноэ сна отличается от обычного неосложненного храпа. Давайте разберемся, я покажу одно видео. Собственно говоря, здесь показан механизм того, почему человек храпит и почему развивается остановка дыхания во сне. Дыхательные пути на уровне глотки представляют собой трубку, где все стенки подвижны. Когда человек засыпает, и тонус мышц снижается, и подвижность стеночек увеличивается, какое-то время небо начинает биться о стеночки дыхательных путей и создавать звуковой феномен храпа. Вот как сейчас. Если ситуация прогрессирует дальше, то дыхательные пути полностью спадаются и возникает удушье. И это удушье может быть 10, 15, 20, 30 секунд, иногда минуту. Это тяжелейший недостаток кислорода. И вот так может повторяться десятки и сотни раз за ночь. Причины. Чаще всего это банальное ожирение. Вообще природа не предусмотрела, что человек будет таким полным. В природе как? Если ты располнел, то, извини, тебя догонят и съедят, или ты никого не догонишь и похудеешь. Да? А у нас можешь жить рядом с холодильником, ни за кем не бегать, ни от кого не убегать. И обратите внимание, у нас дыхательные пути, глотка сверху достаточно широкая и просвет хороший, а внизу просто все заплыло жиром. Вот вам одна из причин. Следующая причина – это огромные миндалины и аденоиды. Затруднение носового дыхания. И видите, эти миндалины практически полностью перекрывают вход в глотку. И это тоже одна из частых причин развития остановок дыхания со спадением дыхательных путей на уровне глотки. И это наиболее частые причины, которые вызывают храп и апноэ сна. Каким осложнениям могут привести храп и апноэ сна? Как, собственно говоря, остановка дыхания реализуется в болезнь? Человек засыпает, тонус мышц снижается, дыхательные пути спадаются. Пока человек спит, он не понимает мозг, дышит или не дышит. 10, 20, 30 секунд падает насыщение крови кислородом. Это вызывает кислородное голодание. И фактически острый и накопленный недостаток кислорода за ночь, как я говорил, человек может из 8 часов 3 часа вообще не дышать. Приводит к увеличению сердечно-сосудистых рисков. Гипертония, нарушение ритма сердца, инфаркты, инсульты. Следующая проблема. Остановка дыхания чем заканчивается? Не хватает кислорода, информация доходит до мозга и подбуживает его. Ну, как будто бы кто-то постучал, говорил, подыши. И так 300-400 раз. И существенно нарушается качество сна и, соответственно, ухудшается структура сна. И это приводит к поверхностному, беспокойному, неосвежающему сну, к усталости, разбитости с утра и к тяжелейшей дневной сонливости. Человек порой засыпает прямо во время разговора, во время чтения газеты. Ну, то есть, в общем, практически становится неработоспособным. Вот это, собственно, проявление болезни. Вы сказали о том, что у человека при апноэ сна отмечается выраженная дневная сонливость. Тогда для нас, для водителя, невольно возникает вопрос, не может ли это привести к тому, что ты просто уснешь за рулем? Очень серьезный вопрос. На самом деле я уже дважды участвовал в суде, когда пациенты с апноэ засыпали за рулем, попадали в ДТП и гибли люди. И опять же, как говорится, лучше раз увидеть, чем 100 раз услышать. Я покажу реальное видео, что происходит, когда человек на 3 секунды засыпает за рулем. Это драйв-камера, которая снимает у такси, что происходит внутри. Вот сейчас он закроет глазки. Раз, два, три.
Если машина едет со скоростью 100 км в час, за 3 секунды она проезжает 100 метров. И причем человек ведь ничего не предпринимает. Он не тормозит, он не уклоняется от препятствия. Ладно, это если сам таксист в машине. А если это водитель, который перевозит автобус с детьми? В Европе с 2016 года это декларируемое заболевание. Пациент с тяжелым апноэ, он или должен лечиться, или у него отзывают водительскую лицензию. Кстати, что касается еще пристегивания за рулем, когда таксисты говорят, а я вообще никогда не пристегиваю. Достаточно одного непристегнутого взрослого, он убьет всех детей. Поэтому, вот если машина будет переворачиваться. Поэтому пристегивайтесь сами, даже на заднем сидении, особенно если рядом с вами дети. То есть вот к чему приводит засыпание за рулем. А апноэ сна, еще раз говорю, вызывает тяжелейшую дневную сонливость. И считается, что до половины всех засыпаний за рулем обусловлено именно синдромом обструктивного апноэ сна. Тогда, внимание, вопрос. Как можно поставить диагноз апноэ сна? Мы можем провести так называемую полисомнографию. Так же, как с бессонницей мы диагностируем нарушение сна, также мы одеваем массу датчиков на человека, которые регистрируют, в частности, дыхание. И мы можем прямо посмотреть остановки дыхания, посмотреть проблемы с насыщением крови кислородом. И я тоже покажу еще одно видео. Причем здесь мы можем даже посоревноваться с этим человеком. Да? Вот сейчас он подышит, несколько вдохов-выдохов, потом он выдохнет. А давайте сделаем тоже. Вы все выдыхаете вместе с ним. Выдыхаем, выдыхаем. Теперь поднимем руку все. Кто начнет дышать, руку опустит. Да, ну я с вашего позволения буду говорить, да. Насыщение крови кислородом у него упадет с 93% до 49%. Чтобы понятно было, что это такое, 93 – это норма. Что, уже руки опускаются, да? А некоторые особо еще держат руку. Так вот, 80 очень хочется дышать, 60 человек теряет сознание, 50 смерть коры мозга через 30 секунд, а у человека 49. Но слава богу, он через минуту 15 начнет дышать, потому что мозг проснется и подумает, что я уже умираю. Но как только он надышится кислородом, все опять повторится заново. И так 500-600 раз за ночь. Вот вам синдром обструктивного апноэ сна. Это все еще не дышит. А кто-то из вас никто не посинел. Все, наверное, начали дышать, да? Так, причем вот сейчас он несколько вдохов, и опять минута будет остановки дыхания. То есть получается, что вот такое свое состояние человек не способен опознать сам. Это могут ему только близкие, которые вот слышат и видят, как он спит, указать на то, что у него проблема. И попытаться убедить и отправить его к врачу. Действительно, к сожалению, сам человек ничего не помнит. Он не помнит, что он храпит, и он не помнит, что у него остановки дыхания во сне. И действительно, это только окружающие ему могут сказать. Ну, или врачи заподозрить. А сам человек, если он один спит, он скажет, даже вообще не храплю, и вообще все у меня относительно неплохо. Хотя, конечно, что хорошего в таком сне, да? Какие существуют методы лечения апноэ сна и храпа? Самый простой метод, если ожирение – основная причина – похудеть. Стоит на 10% похудеть от массы тела имеющейся, это на 50% облегчит храп и апноэ сна. То есть очень эффективно снижать массу тела, если это основная причина ожирения. Можно применять внутриротовые приспособления, которые смещают вперед нижнюю челюсть, особенно у людей с сильно смещенной назад нижней челюстью. Но это, естественно, конечно, должен доктор решать. То есть сам пациент вряд ли это может применить. Или есть специальная тренировка мышц языка и неба. Вот обратите внимание, такой приборчик, он прямо в интернете доступен, который тренирует мышцы неба, а, соответственно, небо меньше, когда поддерживает тонус, меньше вибрирует. И очень неплохо помогает, допустим, при неосложненном храпе. Ну и если уж мы говорим о серьезных каких-то методах лечения, особенно у пациентов без явных анатомических дефектов, которые можно было бы одномоментно устранить. Помните, мы видели огромные миндалины. Да, иногда мы удаляем эти миндалины и фактически человека излечиваем. Но представьте себе человека просто с ожирением, с узкими дыхательными путями, и вот они спадаются, и отрезать ничего невозможно. Там нет небольших миндалин, ничего такого. А похудеть он не может. Помните, я вам говорил, что ожирение запускает апноэ, а апноэ – сам фактор, который утяжеляет ожирение, такой порочный круг развивается. Так вот, применяется весьма странный метод под названием СИПАП-терапия или постоянное положительное давление в дыхательных путях. Когда пациент спит со специальным
приборчиком. А это здесь на фотографии Колин Салливан, который больше 30 лет назад как раз изобрел этот метод лечения, когда применяется специальный прибор, который через трубку и маску подает в дыхательные пути небольшой поток воздуха и механически их раздувает. Как только мы достигаем того давления, которое не дает спадаться дыхательным путям, мы устраняем храп, остановки дыхания, нормализуем качество сна и насыщение крови кислородом. Метод 100% эффективен в первую ночь вне зависимости от исходной степени тяжести состояния. Иногда человек первый раз за 10 лет высыпается, просто поспав с этим прибором. Конечно, немножко странная картинка, да, вот с точки зрения здорового человека. Но, с другой стороны, вы вспомните того пациента, который вот за 3 минуты всего-то сделал 8 вдохов. Конечно, метод весьма непрост. Есть свои «за» и свои «против». Но что касается того, какие положительные вещи, это устраняется клиникой. Здесь она перечислена, я уже говорил, неосвежающий сон, разбитость, усталость и так далее. Уменьшаются или вообще исчезают сердечно-сосудистые и прочие риски. Но есть свои очевидные минусы, связанные с социальным дискомфортом, с физическим дискомфортом, с какими-то затратами денег на приобретение аппарата. Но этот человек, когда пробует, он буквально за 7-10 дней может сопоставить для себя, насколько плюсы перевешивают минусы. Если это тяжелая степень апноэ, то буквально 90% пациентов, очевидно, предпочитают спать с аппаратом, чем испытывать все те проблемы, которые они испытывают без аппарата. Ну и если как бы всех полечить, то будет вот такой полная идиллия, да? Такая полненькая парочка, и оба спят в СИПАПах. Оказывается, храп не настолько безобидное явление, как принято считать. Он может быть предшественником или проявлением опасного заболевания – синдрома обструктивного апноэ сна. Если у вас или ваших близких отмечается храп или остановки дыхания во сне, обязательно обратитесь к врачу-сомнологу и пройдите исследование сна. Возможно, это поможет предотвратить опасные осложнения и даже спасет жизнь. С нами был президент Российского общества сомнологов, заслуженный врач Российской Федерации, профессор, доктор медицинских наук Роман Вячеславович Бузунов. Ну а в следующей передаче мы подведем итоги нашего цикла передач о здоровом сне. Роман Вячеславович расскажет о своей авторской программе Sleep Wellness, которая позволяет всего лишь за месяц значительно улучшить качество сна у большинства людей. Это была Академия сна доктора Бузунова. Меня зовут Светлана Соловых. До встречи.